Здравствуйте, друзья! Готов еще очередной наш комплекс. Комплекс небольшой. Можно видеть, да, состоит будет. Ну, здесь будет мойка, мангал и плита под казан. То есть, ну, достаточно часто такие заказы попадаются, но этот заказ немножко необычный, потому что, видите, во-первых, кирпич такой неровный, ручной формовки под старину. Ну, во-вторых, он у нас оформлен, весь этот комплекс, видите, в таком немножко старинном стиле, что ли, да, то есть кронштейны, окошечки. Давай поближе, Дим. Ну, вот я вот картонки специально поставил, чтобы повыразительнее было. Там сзади кирпичная стена, то есть в дальнейшем в эти окошечки станут витражные стекла, и будут они работать просто как светильники, то есть с подсветкой эти будут окошечки в виде кокошников. Да, кстати, будет вот такая вот плита. Ну, вроде бы пестренькая, да, но мне очень нравится. То есть подходит она. То есть она будет потемнее чуть-чуть, и будет именно вот линия такая, ну как бы, такая разграничение. Друзья, у меня к вам просьба. Вот как можно назвать, вот обозвать этот стиль? У меня нет названия, но как бы в дальнейшем, возможно, придется еще подобные вещи делать, потому что, ну, обычно людям нравятся такие вот необычные вещи, да, они как-то нестандартные. То есть вот эти кронштейны, арочки, вот эти пояски и вот эти окошечки. К какому стилю можно это все отнести, назвать? Ну, чтобы мне в дальнейшем как-то более грамотно, что ли, да, с людьми общаться, называть это своим именем. У меня пока нет названия. Если вы разбираетесь в стилях подобных, пожалуйста, напишите. Заранее вас благодарю. Значит, вот кирпич. Спрашивали, какой это, что за производство кирпича. Несколько производителей подобного кирпича. Ну, вот это такой вот. Это вот от кирпича бумажка. То есть город Новочеркасск, Ростовской области, ООО «Тандем». Ну, для работы любой этот кирпич ручной формовки достаточно сложный, потому что он весь кривой, косой, горбатый, ну, в общем, всевозможной формы. Вот. Тем более заказчик от нас просил каких-то правильных линий. Видите, у нас по нашей традиции мы делаем ну, вот такие грани, что ли, да, то есть все углы у нас ограненные. Можно еще фаской назвать. И тут вот тоже фаска идет, то есть и снизу, и сверху. Достаточно сложно из этого кирпича выбирать пригодный для вот этих всех закруглений, потому что он, ну, трапеции, как правило. Если посмотреть его вот с торца, он, каждый кирпич почти в трапецию. Естественно, если делать срез, то это все неровно получается. Ничего, мы справились, как видно, да? Так, ну, тут такая особенность, что дымоход от печки под казан проходит сзади, то есть в задней части, вот за этой стеной. Мангал у нас тоже, ну, очень часто мы такой делаем, глубиной 40, шириной 75. Почему 75? Потому что сюда хорошо входят две решетки на 35. То есть, ну, либо одна решетка, да, еще есть место для шампуров. В общем, такой вот размер, как бы оптимальный. Так, ну, могу что сказать еще про, смотрите, вот эта часть у нас очень сильно выступает, да, и она достаточно такая, смотрится массивная и тяжелая. Это при том, что мы сделали, во-первых, ну, это не видно, ну, визуально как-то это немножко сглаживается. У нас вот это низ, основание, оно чуть-чуть пошире, чем вот это вот, то есть нет вот, они идут не, вот эти ноги над этими, в общем, верхняя часть у нас немножко сужена и задвинута туда. И то верх такой достаточно тяжелый, массивный, да. Ну вот если бы мы не сделали вот этих мероприятий, то она бы еще так как бы нависала сюда, была бы еще массивнее. Так. Ну здесь снизу место, да. Тут можно дверку поставить также туда, что-то убирать, посуду. Ну это, как правило, наверное, для красоты, для дров. Туда можно дрова красивые положить. Так, дальше. Ну вот топка, да. У нас пара старинных дверок красивых. Так вот выглядит топка внутри, то есть топка по ширине небольшая. Колосник там 300, значит где-то 320-330 шириной топки. Так, сверху плита. Так, ну поддувал давай сначала. Поддувало. Ну вот кто-то делает поддувало туда как бы заглубленный вниз снаряд.
Ну, я считаю, ни к чему, это достаточно и так места для золы. Так, плита 510 на 510, то есть, ну, такой под средний казан вполне подходит. Значит, особенность хайла. Видно, да, хайло у нас, вот эта вот линия, вот эта хайла, она у нас вровень с верхом дверки. То есть, ну, вроде как считается, что это мероприятие позволит, в общем, печка должна работать правильно, не дымить именно при этом условии. Ну, на практике бывает всяко, потому что беседка вот эта вот, ну, во-первых, она к бане пристроена, будет практически открыта круглый год. И при таком вот условии, что беседка открытая, завихрение воздуха, они могут все равно, ну, не то что могут, а наверняка будет поддымливание. Хоть у нас все тут устройства, и зуб тут, и, ну, как бы, все сделано так, как надо, но поддымливание все равно возможно. Сейчас мы попробуем, не попробуем, а затопим. Затопим наш камин. Да, ну вот для начала, конечно, можем трубу погреть. Вчера закончили класть трубу, кстати сказать. Заказчик прям очень просил трубу кирпичную. А сейчас зима, на улице холодно, и я бы никому не рекомендовал зимой вылезать на крышу, тем более кирпичную трубу делать, потому что скользко, это вообще опасно, это же монтажная работа, да, там скользко, ветер дует, ну, в общем, я думаю, и техника безопасности в нашем случае была нарушена. Но здесь не так высоко, поэтому мы как бы взялись за это. И еще к тому же крыша достаточно пологая, то есть никаких лесов не пришлось строить, поэтому мы пошли заказчику навстречу. По возможности мы это делаем, естественно. Так, ну вот смотрите еще что, кирпич. Много высолов, видите, да, он как бы весь инеем покрыт. Очень много из этого кирпича прет прям вот этот высол. Ну, то есть в кирпиче, в растворе много влаги, да, сейчас он, этот кирпич набрал влаги, влага испаряется, и с собой на поверхность вытаскивает все соли всякие, там, извести, то есть все, что может в воде раствориться. Вот. И чем вот сейчас, то есть высолы, конечно, убираются, но чем вот сейчас у нас ситуация такая, как бы, не нравится, то, что, ну, здесь холодно. Как только мы уедем, здесь отапливаться помещение перестанет. Вот. А печка, она вся сырая. То есть раствор-то схватился, но не сохнет она нифига, понимаете? Вот. То есть есть жидкости специальные для удаления высолов с кирпича. Но для этого надо просушить печку, прям высушить. Потому что пока она сырая, естественно, эти высолы будут выходить и выходить. То есть придется ждать весны, когда будет сухо. Нужно будет обработать эту печку вот этой жидкостью для удаления высолов, высушить опять ее и уже после этого покрыть еще каким-то составом, либо лаком, либо пропиткой масляной. Да, не сказал я, комплекс у нас сложен, поскольку тут будет полуоткрытая такая беседка, значит, на цементный раствор снаружи, и здесь у нас футировка у мангала и у печки сложно, естественно, на глиняный раствор. Потому что там будет у нас тепловое расширение. Ну и там лучше на глиняный раствор. Чем еще хорош глиняный раствор? Ну, ремонтно-пригодная конструкция, понимаете? Где-то, если что-то треснет, выкрошится, ну это вообще маловероятно. Ну, такое возможно вообще. То есть можно будет отремонтировать. А наружный контур, ну, он вряд ли когда-то разрушится. Если будут его, то как это, топить-то с головой. Потому что вот на следующем комплексе мы вам покажем, что бывает, когда неразумно используется, ну, то есть сильно очень топится. Так, ну, как мы видим, да, сбоку сними. Как сейчас разгорелось, ну, и с самого начала поддымливания не было. То есть пробная топка, первый раз топим. Баню делают, обрезков очень много, сухие.
Так, да, ну вот смотрите, сюда встанет плита и будет небольшой еще, плита будет там где-то 20-ка толщиной, ну примерно вот так вот она будет. То есть здесь из кирпича тоже на ребро, на мастику, кстати сказать, мы вот это вот приклеили, потому что нагрев будет и глиняный раствор, либо цементный здесь может рвануть, а на мастике не рванет. И видите, мангал на 150, вот он так торчит. Мы под него, под железный, немножко там подложили, по 10 миллиметров плиточки. Сюда, видите, можно положить что-то. Так, ну вот футировка, да, сверху тоже перемычка склеенная и на шпильках. Так, ну вот про камины я говорил уже, что отсюда вот в основном воздух идет. И вот видите, там огонь, да, а руку можно держать, потому что ну, холодный воздух, вот он отсюда идет, понимаете? И вот эта часть, она со временем только нагревается. Так, что еще? Да, ну вот в зимнее время, да, много вопросов, ну не много, были вопросы, в зимнее время можно ли строить. Ну только вот утепляться надо, видите, двойной такой контур целлофана, дешевая конструкция, естественно, подогрев какой-то, то есть расход на электричество, чтобы в процессе стройки вся эта конструкция не замерзала. Ну, хотя был небольшой плюс. Так, да, про мастику я хотел сказать. У нас мастика в этот раз получилась, ну, в общем, производителя нового мы нашли нового производителя мастики. То есть до сих пор мы работали только с 3, а вот этот 4-й рельеф. Это не реклама. Стоит вообще 130 рублей, представляете? То есть состав такой же точно, как у тех 3, которых мы уже показывали в каких-то роликах. То есть мастика 1200 градусов. Вот. А там цена где-то 350, там, да, по-моему, стоимость. А это 130 рублей. Так, ну что здесь? Видите, значит, поворотная задвижка тоже. Да, еще такой нюанс. Вот у нас вверху, видите, этот кирпич, он шириной 10 сантиметров. Для дымохода, ну, лучше все-таки класть хотя бы в пол кирпича, да, наши стандартный кирпич полнотелый. И пришлось нам, вот там наверху видно 2 ряда, да, это там уже пошла кладка из обычного кирпича полнотелого. И мы его облицевали, вот, нарезали такой плитки из этого же кирпича. Вот нарезали где-то тут миллиметров, наверное, 12 такой плитки. На плиточный клей поставили, обработали. Как прошли кровлю, то есть балки обработаны огнебиозащитой, естественно. Ну, хорошо, расстояние тут позволило вот и вывести трубу, и вокруг нее короб из силиката кальция. То есть защита такая, теплозащита на всякий случай. Между трубой и силикатом кальция еще у нас базальтовый картон. Ну, во-первых, он и как уплотнитель, то есть теплый воздух отсюда не будет уходить, если заказчик задумает все-таки здесь утеплить это помещение. И опять очередная же это, ну, дополнительная защита. Заказчик, кстати, не хотел вот этот, чтобы мы делали короб из этого силиката кальция. Этот лист стоит где-то порядка сейчас 6000, да. Вот, но все-таки, да, мы убедили его, что надо лучше перестраховаться. Так, что сейчас? Да, у нас самоварничек здесь на этом комплексе. Традиционный наш самоварник. Так, показать тягу бы чем-то. Заказчики, кстати сказать, ой, туда прям присасывает руку. Зажигалки у меня нет. А, вот. Нет, листочек можешь туда просто... А, ну я сейчас, да, блин, можно было и... Видно, да? Тянет очень хорошо. Ну, лучше закрыть, потому что у нас камин же топится, да? А это дополнительный приток воздуха. У нас, кстати, такая система, что и печка под казан, вот, кстати, от нее поворотная задвижка. Открывается вот так, окошечко тоже для нее сделали. И самоварник независимо, то есть каждый, вот, скажем, мангал закрыт, печка закрыта, самоварник будет работать. И наоборот, то есть мангал закрыт, самоварник закрыт, печка может работать, понимаете? То есть они независимы друг от друга, у них свои дымоходы.
Так, ну сейчас мы что, наверное, печку еще затопим, да? Сейчас прервемся немножко, дрова туда заложим и затопим еще печку. Ветер на улице. Задвижка. Да. Снимаешь? Вот сейчас там железная труба тоже. У нас же гильзованный дымоход. Надо было вот так вот погреть немножко. Так, ну вот начали затапливать печку, пришел заказчик, счастливый обладатель нового комплекса. Пришлось прерваться. Вот сейчас растопили печку. Вон видно, да, там как огонь туда улетает. Ну, поскольку улица, поддымливание здесь, конечно, возможно. То есть к этому надо быть готовым. Но это вовсе не значит, что что-то неправильно, сложно. Ну, просто вот улица. В доме никакого поддымления, скорее всего, бы не было. И то в доме, там, в зависимости от погодных условий, печка тоже может поддымливать. Это не электрическая какая-то система, природная, поэтому если где-то у кого-то вот задымленность, это не, ну, в общем, это такое может быть с любой печкой, самой идеальной. Даже с металлической, там, заводской какой-то. Так, ну вот. В замках все печки закопченные. Что? Ну, в замках говорю. Да, в замках камины, кстати, там печи, да, где ими пользуются, они тоже, то есть вроде как, ой, Европа, там специалисты, где пользуются, там все равно какая-то закопченность есть. Так, ну вот были такие вопросы про особенности кладки зимой, то есть вроде холодно. Смотрите, что вот этот комплекс у нас пока строился, тоже 2 раза отключали в этой местности электричество, света не было. Света не было, все, значит, все замерзает, да, и 2 раза мы приезжали, у нас тут все, вода замерзла, в общем, ну, и комплекс замерзал. Тут есть и глиняные, да, у нас вот моменты, и цементные. Ну, для цемента там небольшой минус, там до 5 градусов или до 7, по-моему, да, это вообще не страшно. Ну, надо сказать, у нас тут холоднее-то и не было. Вот, ну к тому, что замерзало все. Ну и как бы никаких тут этих повреждений нет. То есть я считаю, это не страшно. Конечно, лучше до этого не доводить, не допускать охлаждения сильного. Ну вот несколько было уже обращений ко мне с самоварниками. То есть люди, мастера просят вроде самоварник помочь им достать. Ну, понимаете, я бы рад помочь, да, но, понимаете, у меня же нет производства. Я тоже по случаю где-то покупаю, где вижу, там сразу беру. Вот там на всяких там интернет, там всяких площадках покупаю. У меня, знаете, сколько? Наверное, штук 15-20 уже таких самоварников, которые я просто, мне стыдно их людям показывать, ну, продать. Вот, у меня есть там несколько, там штук 5, по-моему, разного диаметра тоже. Они немножко с разным вот как бы оформлением. Но мне они самому нужны, я их не могу, естественно, продать, понимаете, потому что у нас тоже есть очередность, и люди в основном такими, ну, просят, одним словом, поставить самоварник. Редко кто отказывается от подобной вещи, потому что, ну, история же тоже, да, красивая, и, ну, печку, ой, еще одна функция, самовар можно вывести. Да хоть и печку, да, поставить где-то в доме, этот самоварник, он запросто может работать как... В общем, через него можно печку запустить, железную. Вот. Так. Ну вот, я думаю, обязательно мы
приедем, когда покрывать высол, вот эти убирать высолы и покрывать эту печку каким-то лаком, уже будет столешница, и вид будет совсем другой, более законченный. Я надеюсь, и здесь вот сделать, то есть пол поднимется, да, у нас же пол вот до сюда поднимется. Вид будет совсем другой. Вот. Ну, пользоваться уже можно вовсю. Время у нас ушло, да, больше месяца ушло на этот комплекс. Кирпича сейчас даже не скажу. А вот этого лицевого кирпича ушло где-то порядка 1000, то есть на лицо. Внутрь сколько ушло, я даже не помню. То есть внутрь тоже закладывали чувашский кирпич, такой недорогой. Его ушло 200-300 штук, 500-600 тоже ушло. И шамотного кирпича ушло 250 штук. То есть у нас футировка здесь и дымосборник тоже из шамотного кирпича. И топка из шамотного кирпича в этой печке. Вот. 250 штук шамота. Одна плита ШБ-96 на перекрытии вот этой топки. Да. Ну вот весь, ну смеси, да, мы не знаем сколько ушло. Вот на затирку швов ушло 4 мешка, да, по-моему. 4 мешка вот этой затирки. Мешки по 25 килограмм. Ровно прям хорошо хватило. Так, ну вот вроде бы все. Если есть какие-то вопросы по этому комплексу, как всегда, будем отвечать. Подписывайтесь на наш канал, будьте здоровы. И если поддержите материально, от меня вам будет отдельная благодарность. Благодарю всех за внимание. До новых встреч.